Будешь на меня орать, я вообще никуда не поеду. Вот так надо мысленно отвечать тем, кто тебе сзади гудит. Тебе вообще какое дело до того чувака сзади, который там просто истерит только потому, что ты едешь медленнее, чем ему хочется? Да забей, господи. Он тебе никто. Его мнение тебя волновать не должно. А если совсем достанет, просто глуши машину, включай аварийку и стой. Конечно, это вредный совет, так делать все-таки не надо, но вот, я понимаю, что могут быть ситуации, когда реально кто-то выбесит. Честно признаюсь, в учебной машине с ученицей однажды мы глохли перед фурой, которая вот такую вот фигню делала. Причем зная, что это ученик, у нас стояла буква У сверху. Глохли на автомате, между прочим. Забудь про то, что ты кому-то что-то должна. Если ты едешь нормально, но тебе все равно сзади кто-то гудит, да и пофигу вообще, пусть гудят. Его нервы — это его проблема.